Этот автомобиль предназначен для проведения работ по разминированию и перевозке боеприпасов не только времен Великой Отечественной войны, но и современного производства. Если с помощью старой техники саперы только перевозили взрывоопасные предметы, то новый автомобиль имеет еще и кран, который может поднять боеприпасы и перенести их в грузовую кабину. А это существенная помощь для пиротехников, ведь весит одна авиабомба от 200 до 1000 килограмм. Тяжело было тем, что грузили это все вручную на старой технике. Ну, то, что вручную, тяжело было. Вдвоем 12 снарядов. Сейчас как бы получили новую технику с гидрокраном. Я думаю, теперь наша работа будет намного легче. Новая машина укомплектована для работы со взрывоопасными предметами. Электростанция, бензорез для резки камня и металла, бензопила и электроперфоратор. И главное преимущество новой техники ⁇ бронированные плиты, которыми оборудована кабина машины. Это значительно уменьшит риск травмирования спасателей в случае взрыва перевозимых боеприпасов. В случае, если, конечно, не дай бог, происходит подрыв боеприпасов в кузове автомобиля при его транспортировке, то личный состав, который находится в кабине, ну, надежно защищен. В комплект машины э, входит. Значит, электростанция мощностью 4 кВт, значит, бензорез, бензопила и, э, значит, перфоратор, электроперфоратор для производства шпрофна. При закладке взрывчатых веществ, в случае необходимости разрушения конструкции значит, железобетонных и каменных стен. Радуются спасатели еще одному новшеству, которым снабжена машина. Это навигатор, прибор, который значительно сократит маршрут движения. Если указать на приборе место ЧП, то навигатор выбирает наиболее выгодную дорогу. Кстати, новая машина не станет последним приобретением спасателей. В этом году Министерство по чрезвычайным ситуациям планирует купить легковое авто для Запорожья пиротехников отметил начальник аварийно-спасательного отряда.